Всем привет! Ну вот в очередной раз я испытываю ваговские зажимы. Это строительно-монтажная клемма СМК-2 728 серии. Вот уже трое суток я держу ее под током 23-24 ампера примерно. Вот. Измеряю так измерительными клещами. Ну там ток изменяется. 23, когда 24, когда 22,5, ну в среднем вот примерно где-то 23,5 ампера протекает вот уже в течение 3 суток. Сразу должен сказать, что провод здесь зажат через зажим сечением 1,5 квадрата медный. Вот только не надо кричать и говорить, что это недопустимый ток для такого провода. Я это сделал намеренно, чтобы проверить вот зажим вот этой СМК в режиме перегрузки. То есть это ненормальный режим для этого провода. Он по-любому греется. Сейчас я даже покажу как. И вот мне просто интересно было, как будет себя вести вот этот ваговский зажим. И вот обратите внимание, тут вот изоляция почернела. В этом месте самый большой идет нагрев возле самого зажима. И там вот даже она обуглилась немножко. Так, сейчас я попробую увеличить, если камера позволит. Ой, камера не позволяет. Так, попробую по-другому. Так, и вплотную сейчас я подведу. Вот так вот выглядит изоляция. Обратите внимание. А сейчас посмотрим, что нам покажет тепловизор. Наведем на зажим. И вот такая интересная картина. Смотрите сами. Температура провода 166 градусов, 169 даже проскакивала. Самый сильный нагрев вот возле зажима. Пластик самого зажима, в принципе, корпус 127, 129, 130 градусов. Такая интересная картина. Сейчас я корпус сниму. Ах, горячий. Рука не терпит. Ага. А с этой стороны он уже расплавился. Уже расплавился. Ну давай, снимайся. Ну я его просто-напросто расшевелил. Контакт стал совсем плохой. Поэтому корпус плавиться начал. Так, сейчас померяем тут на проводках, что он нам покажет. Ну, вот сами видите, 153.
156 было. Вот, температура снизилась. Здесь тоже стало меньше зажима. Так, ну вот даже 159, 161 проскакивало. И вот в этом месте меряю, как раз где зажат провод. Смотрим. Сто 166, 168. Большая температура. Но самое это интересно, что вот от перегрева провод чернеет у самого ваговского зажима. Вот, то есть здесь, как я понимаю, переходное сопротивление появляется в месте контакта двух проводов. И здесь нагрев изоляции происходит гораздо сильнее, чем на вот этом протяжении провода. А так как изоляция греется сильнее, температура выше, то естественно она чернеет в том месте, где температура больше, чем на остальном протяжении провода. Если бы здесь был хороший контакт в зажиме, то изоляция, она бы, даже если бы и почернела, то она бы почернела равномерно. Согласитесь. Понимаете? Она чернеет вот в месте, где втыкается в клеммник. Вот в этом месте. То есть здесь появляется переходное сопротивление, которое нафиг нам не нужно. Ну, конечно, надо будет сравнить, поставить скрутку точно в такие же условия и посмотреть, как у нее будет вот это место. Я постараюсь это скоро записать и сравним полученные результаты. Всем спасибо за внимание. Всего доброго.